Новый год. Наступила в лесу зима. Выпал белый снежок. Выскакали зайцы на полянку и стали снежка лепить. Скатали один ком снега, затем другой, затем третий. Руки из веток сделали, маски нарисовали, а вместо носа морковку вставили, на голову ведро одели. Вызвал снеговик и говорит: «Здравствуйте, зайцы! Спасибо, за что вы меня слепили. Скоро Новый год. Давайте елку наряжать». Зайцы в лесу самую красивую елку. Стали ее нарезать. Парики разноцветные повесили. И звезду на макушку вставили. Красивая елочка получилась. Снеговик и говорит: «От мороза разбужу, а то Новый год проспит. И ребята без подарков останутся». Остался снеговик за Дед Морозом. Зайцы веселиться встали. Лиса с волком тут как тут. Гуляли зайцы и попрятались. А волк с лисой около елки сели. И решили зайцев сдачи. Вернулись снеговик с Дедом Морозом и Снегурочкой. И удивились. Около елки волк с лисой сидят. Дед Мороз и спрашивает: «А где же зайчата?» Волку с лисой стыдно стало. Они и говорят: «Простите нас, пожалуйста. Мы хотим с вами Новый год праздновать». Мороз и говорит: «Зайчики, давайте прощаем волка с лисой». Вылезли зайцы и дружно стали Новый год встречать. С тех пор звери в лесу дружно живут. Каждый Новый год вместе елку нарезают.